Стихотворение называется «Сосны». Забыть болезнь, открыть окно, вдыхать сосновую предутреннюю влажность, многозначительно молчать о важном, а прочего совсем не замечать. Быть может, эти сосны высоки не потому, что замысел природы, а потому что парусному флоту положены природе вопреки. И в каждой молчаливая мечта. Скажи «мечта», и ты услышишь «мачта». Все остальное большего не значит, чем беличья пустая суета. Все остальное — это мокрый срез и перспектива жить с фантомной болью и видеть, как пересекаешь поле, дорогу, покидающая лес.